Мы часто ищем место, где в спокойной атмосфере мы можем провести романтическое свидание, встретиться с друзьями или отпраздновать день рождения своего ребенка. Кафе «Камин» – идеальное место. Новое кафе «Камин» по праву считается одним из модных заведений, так как это единственное безалкогольное кафе. Детские праздники в кафе «Камин» станут незабываемы и не оставят равнодушными ни одного маленького именинника. У вас такое теплое название кафе. Почему вы назвали кафе именно «Камин»? Ну, камин вообще с древних времен ассоциируется с теплом, уютом, комфортом. Также вот мы хотели, чтобы посетители нашего кафе чувствовали себя здесь очень, ощущали эту атмосферу теплоты, комфорта, уюта. И поэтому вот так мы назвали кафе «Камин». А почему у вас сделан акцент именно на японском стиле? Ну, вообще сейчас вот японский стиль является одним из таких молодежных трендов, то есть роллы, суши сейчас очень актуальны. Я вообще сама любитель японского меню, и поэтому я чувствую, что в нашем городе как бы не хватало вот этого. И, естественно, мы не хотели останавливаться на достигнутом, хотели внести что-то новое в меню, и поэтому мы создали такую вот ролл-зону, что вот каждый любитель японской кухни может прийти, попробовать разнообразие нашего меню. Роллы, суши, различные ассорти. Поэтому. И также хочется всех пригласить в наше кафе, всех жителей города Сердобска и его гостей, испробовать наше меню по роллам. Ролл-зал у нас называется «Филадельфия». И поэтому ждем всех, приглашаем в наше кафе. Меню этого кафе отличается своей уникальностью. В нем собраны все изыски японской кухни и традиционной европейской. Обеды, бизнес-ланчи, роллы и суши с доставкой на дом. Интерьер кафе «Камин» располагает к дружеским беседам, романтическим настроениям и позитивным эмоциям. Погрузившись в теплую, уютную атмосферу кафе, ваш отдых будет по-настоящему хорошим.